исповедовались. Падре. Как он излил тебе душу? Томас. А про груди шлюшки всем поведал. Не слушайте. Просто молитесь. Никакой молитвы не спасти Генри. Впусти меня, Габриэль. Дай то, что мне нужно. Какой в том смысл каяться пред твоим богом, Гей? Покаялся бы он перед той. Морок. Просто морок. Ты лишь в моем сознании. По твоей вине горю в аду! Ты только морок. Плод воображения. Падре. Идем с нами в ад, Гейб. Впусти меня. Ты меня хочешь, Томас? Вели мне встать на колени и помолиться. Возьми меня, Томас. Лукавый. Возьми меня, Томас. Лукавый! Возьми, святоша. Томас, думай о молитве. Осмодей! Осмодей, князь преисподней. Перед тобой крест Господень. Оставь дитя. Беги от света его. Мы все во власти его! Не дождешься, не оставлю! Вон из моего дома! Он не твой, а Бога! Сначала сына отдай! Мой сын уж мертв! Его душа в аду, не ее! Признай имя свое, Асмодей! Никогда! И власть над собой всемогущего! Прими меня, Гей! Я владыка! Сейчас вы в моей власти! И здесь вы останетесь! Навеки прокляты! Я Асмодеус, Адо-владыка! Я тут повелеваю! Испошли нам твоих святых ангелов, что по слову, по велению твоему, навек исходят злых духов и встретят их за вратами, их натиск отразят!